Всем привет! Вот посмотрите, сегодня уже какое получается число? 24 марта, вечер 24 марта, воскресенье. Темный Тагил-строй. И я все еще в зимнем, а днем сегодня еще казалось, что наконец-то пришла весна. Но это только показалось. Зима продолжается. Февромарт, феврель, феврюнь, наверное, будет. Вот, еще февромай ждет. Страшно. Неприятно, конечно, но что делать? Я думаю, такая ситуация во многих городах России сейчас. Так что не будем заострять на этом внимание и поговорим о хорошем. Знаете, мне так немного страшно. Сейчас я иду одна. Что впереди, что сзади никого. И по бокам тоже. Так немножко щекотно. Вот. И решила снять видео. Ну, правда, а что делать? Я ведь мастер качественного контента. Здорово. Но из нового смотрю на ютубе то, что сейчас про Марьяну Ро говорят. Причем я, знаете, посмотрела это интервью-то, которое она дала какому-то изданию, я уж не помню кому, чего. Но я порадовалась за нее. Я подумала, о, человек взрослеет, исправляется. А нет, не взрослеет, не исправляется. Оказывается, все тупо ложь. Вот. А так, в моей жизни все по-прежнему классно. Все круто. Веселю детей, веселюсь сама. И каплю денежки на Таиланд. Да. Вот. Ну, всем желаю хорошего настроения, доброго времени суток и, наконец-то, весны. Весны не только в душе, но и на улице, потому что вот эта картина, она определенно грустная и страшная. Поэтому я с вами прощаюсь. Всего вам доброго.